Свой нарушитель почти в каждом автобусе. Николай оказался единственным в салоне, кто ехал без маски. По его словам, о мерах по усилению масочного режима он слышал, но не знал, что все настолько серьезно. Сотрудник полиции вежливо попросил на выход, пояснив, в чем нарушение. Николай пообещал, что впредь медицинскую маску будет надевать во время каждой поездки. Ну, забыл одеть просто и все. Я коронавирус не боюсь, поэтому не ношу ее. Ну, больше так не будем. Протокол будет направлен в суд, он и определит меру наказания. Для первого раза можно отделаться предупреждением, дальше по нарастающей. Штраф может составить от 1000 до 30 тысяч рублей. Суров закон, но это закон. Соблюдение масочного режима обязательно. Что мне написать? Как это можно? Что-то писать, с чем я согласен, не согласен? Как? Этот пассажир пожелал остаться неизвестным. Маска у него была, но не на лице, а в кармане. Он почти час консультировался с юристами перед тем, как подписать протокол. В итоге согласился со всеми доводами Роспотребнадзора и полиции. Нарушений со стороны проверяющих не было. Рейды в общественном транспорте проводятся ежедневно. На тропу борьбы с коронавирусом выходят сотрудники Роспотребнадзора, департамента транспорта, дружинники и полицейские. Организаторы проверок предупреждают: вы все еще не носите масок, тогда мы идем к вам. Меры, которые принимаются в Российской Федерации по масочным режимам, жесткими не являются. Они являются своевременными, они являются необходимыми для того, чтобы наши граждане не болели, для того, чтобы если человек каким-то образом сумел заболеть, он сумел быстро выздороветь и не смог заразить окружающих. Люди стали более дисциплинированы, это радует. Будем надеяться, что все постановления главного государственного санитарного врача будут выполняться. Масочный режим. Ходить без маски. А этот нарушитель оказался несовершеннолетним. С ним проведена разъяснительная работа. Хотя правильнее было бы так, чтобы родители взяли на себя миссию рассказать подростку об опасностях в период пандемии. Олег Зверев, Константин Головин. События.